Добрый вечер. В эфире информационный выпуск Амшикшара. Я и мои коллеги расскажем вам о главных событиях дня. Сегодня в программе. Война не закончена, пока не похоронен последний солдат. Останки двух бойцов, 30 лет считавшихся пропавшими без вести, с почестями преданной земле. Выставка и круглый стол, посвященные военкору Андрею Соловьеву, погибшему 27 сентября 1993 года, состоялись в Музее боевой славы. Знакомство с атрибутами абхазского быта, национальной кухней и музыкой. В Москве прошел фестиваль «Апсны». Мы продолжаем рассказывать о событиях 30-летней давности, о победной наступательной операции абхазской армии 1993 года. 26 сентября на Гумистинском фронте абхазские отряды атаковали противника в новом районе столицы со стороны переходного моста на Старом поселке. Со стороны ПТУ абхазские подразделения с боями дошли до здания 20-й средней школы. Основные силы противника засели в здании школы номер 15. Но после артобстрела и атаки мотострелков грузины стали убегать также из района Маяка и Гумистинского массива. Параллельно другие абхазские подразделения с боями спустились с Личкопского кладбища к вокзалу и улице Чочуа. Обойдя противника, абхазские подразделения заняли позиции напротив железнодорожной платформы. На Восточном фронте на участке Гарем-Дача шли тяжелые бои с пехотой и бронетехникой противника, которую он применял массированно на узких направлениях. В течение всего дня, 26 сентября, противник предпринял 2 атаки с целью прорыва обороны абхазских бойцов. Каждой атаке предшествовал артобстрел из гаубиц и минометов. 2 раза танкам противника удавалось врываться в боевые порядки Восточного фронта и буквально утюжить окопы. Но все атаки были отражены. Противник так и не сумел деблокировать трассу. Потеряв свыше 7 единиц бронетехники подбитыми и сгоревшими, и около 300 человек убитыми и ранеными, противник отступил. Абхазскими отрядами был захвачен 1 вражеский танк и около 50 единиц стрелкового оружия. До Дня Победы оставалось 4 дня. В Сухуме в парке Славы прошла церемония прощания и перезахоронения останков 2 бойцов, 30 лет считавшихся пропавшими без вести во время Отечественной войны народа Абхазии. Арсена Эфендиева и героя Абхазии летчика Леонида Пкин. Их обнаружили в рамках работы координационного механизма по выяснению участи лиц, пропавших без вести во время войны. Механизм при поддержке МККК действует с 2010 года и носит чисто гуманитарный характер. С момента его создания были опознаны и переданы родственникам останки 230 человек. В общей сложности 1926 военнослужащих и гражданских лиц все еще числятся пропавшими без вести. Чтобы отдать последний долг Арсену Эфендиеву и Леониду Пкин, в парке Славы собрались сотни людей. Родственники, однополчане, друзья погибших, руководство республики, представители общественности. Здесь же прошел траурный митинг. Выступавшие отмечали, что в Абхазии еще немало бойцов, чьи останки не найдены или не идентифицированы. Но работа в этом направлении продолжается. Именно достойнейших сынов и добровольцев, отдавших самое дорогое своей жизни, навечно останутся в истории нашего народа. Сегодня мы, спустя годы, вспоминаем, какой ценой далась нам победа. Мы все помним, через что пришлось пройти. Сколько выстрадать пришлось нашему народу. Пройдут года, но имена достойнейших сынов Абхазии, имена добровольцев, отдавших за родину самое дорогое, навечно останутся в истории нашей страны. Их подвиг в корне изменил нашу жизнь, наше сознание, и мы просто обязаны сохранить нашу родину, дорожить свободой, достигнутой ценой жизни наших братьев. Мы говорим, что война закончилась более 30 лет назад, но война закончится лишь тогда, когда будет похоронен с почестями последний солдат. Сегодня, кто считает Абхазию своим домом, могут с гордой, поднятой головой и во многом благодаря таким ребятам, как Леонид Пкин, Арсен Эфендиев,
Низкий поклон матерям, воспитавших таких сыновей. Мы хотели его забрать сперва. Изначально мы хотели забрать. А потом решили. Он сам любил эту землю, он сам хотел здесь остаться, жить. Столько лет он здесь прожил. Не будем все это менять. Мы знаем, что он здесь будет в чистоте, в порядке. Мы решили, что он будет с тем народом, за кого он пострадал, за кого он боролся. А на душе, конечно, то, что его рядом с нами нету. Это, нет таких слов, чтобы описать, когда родного человека не стало. Но есть и радость на душе, то, что мы уже спустя 30 лет знаем, где он находится. В селе Эшера открыли памятник уроженцам села, погибшим во время Отечественной войны народа Абхазии. В церемонии открытия приняли участие президент Асламджания, вице-президент Бадра Гунба, спикер парламента Лаша Ашува, члены правительства, депутаты, ветераны войны, общественность. На памятнике, расположенном в шаговой доступности от могилы первого президента республики Владислава Арзанба, высечены имена 45 героев, сложивших жизнь на алтарь Победы. Памятник воинам, погибшим во время Отечественной войны народа Абхазии, открыли в селе Маркула Учимчирского района. В церемонии открытия принял участие президент Асламджания. 2 года назад жители села своими силами расчистили территорию, заложили камень на месте, где планировалось установить памятник. Из республиканского бюджета на строительство было выделено около 4 миллионов рублей. Смотрите репортаж Лауры Капш. В церемонии открытия памятника приняли участие президент Абхазии Асламджания, вице-президент Бадра Гунба, члены правительства, семьи погибших, ветераны, добровольцы, общественность. Место для мемориала было выбрано не случайно. Именно здесь, в Маркуле, проходил первый танковый бой, где нашими бойцами были подбиты 3 вражеских танка, отметил глава администрации села Маркула Андрей Хурхмал. Тогда погиб герой Абхазии Николай Луц. Были ранены 3 бойцов, жителей Маркулы. 26 сентября, сегодня как раз дата годовщины первого боя, который произошел в Маркулах. Против 12 человек ополченцев, которые были слабо вооружены, встала целая рота грузинских гвардейцев, 4 БМП, 1 танк. Грузинские войска, конечно, не ожидали такой подготовки, такой обороны. У нас был Николай Луц, который герой афганской войны. Он подсказал меркульским ополченцам, как готовить оборону, где минировать, что минировать. И один из первых это был Николай Луц, который подбил первую технику. Второй БМП подбил осетин Калоев Тимур. В напоминание об этом эпизоде частью композиции мемориала стал установленный танк. Из республиканского бюджета на строительство памятника было выделено 3 миллиона 952 тысячи рублей. Алябаға яду балойд Апсны ақытықы хындыныдзадзу ирылцы зафархатша арджиба арша рыбстаза разықнырцыз абзебары ирымыз рахындкар рашқа. Яхя евегіба шуксаамыштых абаға азырто иреуп абипарачыц арикарстас қоқтысу шарафджибай шыбхдзаши Пату, Акуб, и Шицагал Абипара, и Нарагдзой, Шара Шизук Позаяйраду. Хочу обратиться к ветеранам, которые сегодня здесь находятся, к нашим добровольцам. Мы склоняем свою голову перед вами за ваше мужество, за вашу стойкость, за то, что вы в последнюю минуту не бросили свою родину и встали на ее защиту. Также хочу сказать президенту Аслану Георгиевичу большое спасибо за реализацию этого проекта. Всем, кто принимал участие, особенно жители села Маркула, которые с самого начала, когда началось здесь строительство, стояли рядом до конца,
помогали в строительстве, всем, кто продвигал этот проект. И к матерям, за вашу стойкость, за то, что вы были с вашими сыновьями, с вашими дочерями рядом. Низкий вам поклон за ваши слезы, за вашу доброту. Не бывает войны без жертв, но народ Абхазии отстоял свое право на существование, а мы встали рядом с нашими братьями, отметил председатель Союза абхазских добровольцев КБР, кавалер ордена Леона Казбек Яхагоев. Сегодня вот 30 лет уже как война кончилась, но вы всегда говорите добровольцы, добровольцы. Мы всегда говорим, что никакие добровольцы вам не смогли бы помочь, если вы сами себе не помогли. Да, много людей потеряли. Война без жертв не бывает. Поэтому это земля абхазов. Мы чем могли, помогли, уехали. Живите, здравствуйте. Вот таких дней, чтобы больше не было на Абхазии. Всем женщинам Абхазии преклоняемся. Они достойно показали себя, и наши братья. Поэтому войну вы выиграли. И маленькие, дети, старики, все встали на защиту этой маленькой страны. Поэтому и победа была за вами. Днем Победы вас! Вечная память героям, которые навсегда останутся в наших сердцах и в истории Абхазии. Лаура Капш, Рамукамке, Абхазское телевидение. Александр Анкваб обсудил с председателем Пенсионного фонда Абхазии Денисом Гулария выполнение распоряжения правительства об единовременной выплате отдельным категориям получателей пенсии в рамках поручения президента Аслана Бжания. В связи с 30-летием Победы каждому получателю пенсии, члену семьи погибшего в Отечественной войне народа Абхазии, будет выплачено 20 тысяч рублей. Общая сумма выплат составит около 22 миллионов рублей. Число получателей – 1094 человека. В эту категорию включены семьи погибших добровольцев. Как сообщил Денис Гулария, Пенсионный фонд уже профинансировал предусмотренные распоряжением средства. Выставка и круглый стол, посвященные военному фотокорреспонденту Андрею Соловьеву, состоялись в Музее боевой славы в Сухуме. В экспозиции представлено 30 фотографий Соловьева, сделанных во время Отечественной войны народа Абхазии. Андрей Соловьев не дожил до освобождения Сухума всего 30 минут. Его поразила пуля грузинского снайпера. Андрей Соловьев – один из самых ярких фотожурналистов России, который получил мировую известность благодаря своему бесстрашию. Когда началась Отечественная война, он практически с первых дней встал в ряды военных журналов. Журналистов освещал все наступления абхазских войск. Был и на Гумистинском, и на Восточном фронте. Снимки, сделанные на Ануа-Арху и в день освобождения Сухума, вошли в золотой фонд военной хроники. Об истории отважного журналиста в материале Гугуцы Вардания. Должен снять триумф победы. Эти слова были на устах известного российского и советского фотожурналиста Андрея Соловьева с самого начала Отечественной войны народа Абхазии. В том, что абхазы победят в этой войне, он не сомневался. Андрей Соловьев был одним из тех журналистов, которые прибыли сюда освещать правду и кадрами говорить о ней на весь мир. Журналистов было много, они были разные. Запоминались кто чем. Андрей запомнился тем, что он все время рвался снять триумф победы. Он абсолютно был уверен, что победа будет на нашей стороне. И я спрашивала, откуда у тебя такая уверенность? Все-таки эта война, она может быть непредсказуема. Он говорил, я знаю, и я обязательно должен это снять. Он говорил фотографии. Каждый из этих снимков передает боль и страдания народа, отдается свистом пуль и взрывами снарядов. Кадры, которые будут не только информировать о той трагедии, о героическом пути нашего народа, но они очень насыщены информационно. В каждом кадре можно прочитать несколько сюжетов, как люди не просто стреляют, как люди совершают подвиг. Здесь очень много ярких кадров, где одновременно защитники Родины совершали гуманные поступки, как спасали людей, как выводили людей из-под огня.
Например, как на этом известном снимке Андрея Соловьева, где он под свистом пуль и снарядов запечатлел, как ветеран Владимир Калянджи спасает мальчика из горящего дома. Многие знаменитые военные фотографии включены в фотоальбом Хаяйра, автором которого является Ибрагим Чкадуа. Когда я делал альбом и его фотографии выстраивал, я понимал, что вот эта траектория, но он слишком близко от смерти ходил, и вот буквально было видно, что вот этот накал нарастал, и просто как ни печально, но смерть, она практически, это было, ее избежать было очень сложно, фотографируя такие кадры. Ибрагим Чкадуа добавил, что фотографии Андрея Соловьева ценны тем, что они не только репортерские, но и художественные, а многие из них – готовые памятники. Он стремился снять триумф победы, снял и погиб в день освобождения Сухума во время боев у Совмина. Тот самый снимок со спасением мальчика сделан буквально за кадр до смерти фотожурналиста Андрея Соловьева. Видео гибели фотокорреспондента сделано журналистом абхазского телевидения Гарри Арестава. Я когда снимал, естественно, это мне очень было неприятно, но я знал, что это надо сделать, и там даже кто-то сказал, не надо снимать, я говорю, я знаю, что это надо. Вот, и было очень обидно, на шаге, в общем-то, осталось-то всего ничего. Мы были где-то рядом, то есть в разных просто направлениях. Я больше на площадь в тот момент акцентировал внимание. Он вот где-то около сгоревшего дома, там ребенка вот вытащили. И, видимо, он это снимал. Вот, как раз этот момент ускользнул у меня. Вот видели кадры, где накрыли его простыней? На этом это была последняя жертва с нашей стороны в этой войне. Потому что уже до 30 сентября больше не было жертв. Противник отступал, и наши дошли до границы без всяких потерь. Когда было последнее наступление на Сухум, оно завершилось 27 сентября, но началось значительно несколько раньше. А тогда гражданские лица не могли на фронт попасть без моего разрешения. И вот заходит ко мне этот молодой человек и просит разрешения на фронт. Но я знаю, что там уже начинается наступление, и будут серьезные бои идти, и я ему не даю разрешения. Он даже так вот разозлился, достал какие-то бумаги, которые подтверждают, какой у него высокий уровень, какие у него там международные премии, как у фотокорреспондента и так далее. Но я все равно ему не разрешил. В вечере памяти фотожурналиста приняли участие друзья и боевые товарищи Андрея Соловьева. Анна Бройда рассказывает, что они встретились во время июльского наступления, и оба были журналистами перестроечного призыва, то есть без журналистского образования, но чувствовали, что им есть что сказать. Вместе они планировали написать книгу. Я приехала в сентябре, когда началось наступление, и как раз собиралась ехать, просить аккредитацию. И в пресс-центре Министерства обороны у Валеры Гумба мы столкнулись с Андреем, очень обрадовались, расцеловались. И вот так вот в грузовике поехали вместе. И тогда мы смеялись, и вот тогда и родилась эта идея, что вот скоро конец войне, дело к победе наконец, и надо будет обязательно писать книжку. Андрюшка говорит, ну ты напиши книжку, а я дам свои фотографии. Вот будет у нас такая совместная работа, совместная память. Ну и, честно говоря, если бы он не погиб, я, наверное, эту книгу не написала. Но когда он погиб, то получилось, что вот эта вот уже болтовня, она уже стала как бы настоящим долгом. Вот. И я написала эту книгу к весне 94-го, прям по горячим следам.
В Итартас я выкупила его фотографии в архиве. Во время Отечественной войны народа Абхазии Андрей Соловьев был ранен несколько раз. Он уезжал и все же возвращался на фронт. Андрей Соловьев – один из самых ярких фотожурналистов России, получивший мировую известность благодаря своему бесстрашию. В 90-е годы он освещал военные события в Нагорном Карабахе, Приднестровье, Таджикистане, Узбекистане, Южной Осетии и снимал последствия землетрясения в Армении. Проект увековечения памяти фотографа Андрея Соловьева реализуется посольством Российской Федерации в Республике Абхазия, представительством Россотрудничества, Союзом журналистов Абхазии и информационным агентством ТАСС. Я хотел бы провести параллель с событиями, происходящими сейчас в зоне специальной военной операции на Украине. Как тогда россияне помогали абхазам бороться, можно сказать, с нацизмом, так же сейчас абхазские добровольцы помогают россиянам бороться с украинскими нацистами. Это в крови и в традициях наших народов. Это то, что сплачивает нас помимо межгосударственных отношений, помимо тесных отношений с регионами. Вы знаете, что сейчас на праздник 30-летия Победы прибудут многие делегации из регионов. Это еще очень важно, что это сплачивает на человеческом уровне. Редакция информагентства ТАСС передала более 30 фотографий Андрея Соловьева для организации выставки в Сухуми. За мужество и отвагу при выполнении профессионального долга Андрею Соловьеву посмертно присвоено звание Героя Абхазии. На месте гибели фотокорреспондента планируется открыть памятную плиту. Гугуца Варданя, Тимур Гогохи, Абхазское телевидение. Печальная весть. На 71-м году ушла из жизни абхазская поэтесса, публицист, общественный деятель Инна Хашба. Инна Хашба печаталась с 1972 года. Ее стихи, очерки и статьи публиковались в журналах «Алашара», «Абаза», газетах «Апсны», «Капшапсны» и «Траджа», литературной газете. Она автор сборников стихов и поэм, очерков и статей, а также собрания сочинений в 3 книгах. Инна Хашба внесла значительный вклад в развитие национальной поэзии. Церемония прощания состоится в четверг, 28 сентября, в Доме учителя в Сухуме. Начало траурного митинга в 14 часов. Союз писателей Абхазии выражает соболезнования родным и близким по случаю кончины Инны Хашба. В канун празднования 30-летия Дня Победы и независимости Асламжане посетил село Тамыш. Глава государства осмотрел участок дороги, ведущей к церкви, построенной на центральном кладбище села. Асламжане поручил облагородить территорию кладбища и уложить дорожку до середины октября. Конно-спортивные игры и состязания, приуроченные ко Дню Победы в Отечественной войне народа Абхазии, прошли на Мукашта. Праздничные гуляния посетил глава государства Асламжане. Мероприятие открыл парад конников. Затем зрители наблюдали за джигитовкой, метанием дротиков и конным футболом. В национальной абхазской игре Аймцакячера принимали участие команды старшеклассников из села Члоу и города Сухум. Забег памяти второго президента Республики Абхазия Сергея Багапша проходил на дистанции 2400 метров, а забег на приз действующего президента Абхазии Аслана Бжаня на 2000 метров. Обладателем Кубка президента Республики Абхазия стал жокей Дмитрий Кардия. Подробности о том, как прошли соревнования на Мукашта, в наших ближайших выпусках новостей. Фестиваль абхазской культуры «Апсны» прошел в минувшие выходные в Москве в саду Эрмитаж. Гости фестиваля имели возможность ознакомиться с атрибутами абхазского быта, попробовать национальную кухню, послушать абхазские песни. Путешествие в страну души получилось ярким и незабываемым. Москвичи и гости столицы не только знакомились с традициями нашего народа, но и могли почувствовать атмосферу Сухумской набережной и даже побывать на абхазской свадьбе. Все подробности в репортаже Ноны Кукускир.
Фестиваль абхазской культуры в Москве – это уже традиция. Его ждут не только представители нашей диаспоры, но и жители и гости столицы. Многие уже знают, что будет увлекательно, красиво и познавательно. Что удивительно, фестиваль сопровождает отнюдь не московская, а абхазская солнечная погода. Праздник начался у самых ворот уютного сада «Эрмитаж». Здесь гостей по абхазской традиции встречали хозяева фестиваля, сопровождая песнями и плясками до главной сцены. В этот раз инициативу руководства Московской абхазской диаспоры поддержали Министерство культуры Абхазии, посольство республики, департаменты культуры и внешнеэкономических связей города Москвы. На открытии фестиваля прозвучали гимны Абхазии и России. К гостям и участникам фестиваля обратился идейный вдохновитель этого праздника, председатель правления Московской абхазской диаспоры Беслан Агарба. 364 дня в году мы чувствуем себя, абхазы, в Москве гостями, потому что мы здесь находимся, в этом прекрасном городе. Один день просим москвичей быть нашими гостями, почувствовать себя в Абхазии, почувствовать ее дух, ее культуру. С открытием фестиваля поздравил посол Республики Абхазия в Российской Федерации Алхаз Квицини. Благодарю я прежде всего мэрию Москвы, которая нам всегда оказывает такую помощь в проведении различного рода фестивалей, где наша диаспора или посольство совместные мероприятия проводят. Лично Сергея Евгеньевича, вот он у нас присутствует сегодня на нашем празднике, за ту теплоту, за заботу, которую они проявляют к нашей родине и к нам. Большое, конечно же, большое человеческое спасибо, Беслан Родионович, вам лично. Отрадно то, что сегодня все вместе организовываются такие праздники большие, популяризация идет нашей страны, нашей культуры, нашего народа, нашего быта. Огромное всем участникам спасибо. Приветствую вас всех на нашей территории, как говорится, в частице Абхазии в городе Москве. Приветственным словом к гостям и участникам фестиваля обратился руководитель департамента внешнеэкономических связей города Москвы Сергей Черемин. Для нас отношения с Абхазией, наверное, являются такими особенными, особенно в этом году, потому что в июле большая делегация правительства Москвы находилась в прекрасном городе Сухум. Мы подписали программу сотрудничества на ближайшие 3 года. Мы тогда организовали концерты лучших московских коллективов, наших прекрасных артистов. Сегодня у нас в Москве такой замечательный праздник. Все москвичи смогут насладиться удивительной многовековой культурой этой страны. Слово было предоставлено председателю Совета старейшин абхазо-абазинской и адыгской диаспоры в Москве Юрию Агирбову. В Москве около 50 тысяч адыгов, черкесов, и мы искренне, с большой любовью относимся к братскому народу Абхазии. Это наши близкие друзья. И мы рады, что сегодня в такой солнечный день, прекрасный день, мы все здесь собрались, чтобы отметить нашу, я бы сказал, историческую такую дружбу. На абазинском языке есть одно слово «бзила». На черкесском языке есть такое слово «логмахва» – «в добрый путь». Среди гостей фестиваля видные представители абхазской диаспоры в Москве. Несмотря на запланированный в этот вечер концерт, мероприятие посетила народная артистка Абхазии и России Хибла Герзмава. Вокруг нее сразу собрались желающие сделать фото на память. Мне очень приятно, что здесь, в этом потрясающем парке, есть такой абхазский праздник, когда люди приходят. Вы смотрите, сколько людей, это замечательно. Что такое Апсны? Что такое Абхазия? Это страна души. И, конечно же, частичка Абхазии, частичка страны души здесь, в Москве. Распахнули двери для гостей все площадки фестиваля. Каждый мог найти здесь занятия по интересу. Сад «Эрмитаж» – любимое место отдыха москвичей и его гостей. Сегодня же все они получили уникальную возможность ближе познакомиться с абхазской культурой, условно прогуляться по Сухумской набережной, сыграть в нарды, попробовать абхазскую кухню.
В гончарной мастерской кто-то впервые вылепил фигурку, а здесь испытали нелегкий труд кузнеца. Кто-то чеканил абхазскую монету «Апсар». Гости фестиваля могли посмотреть и даже приобрести картины известных абхазских художников. А фотовыставка «Аллея Победы» знакомила с историей нашей победы. Кто-то попытался выучить буквы и звуки абхазского алфавита, не испугавшись его внушительного размера. Особенно экстремальные учились стрельбе из лука. Но жарко было на импровизированной Сухумской набережной. Здесь собрались любители шахмат и нардов. Отдыхали года 2 назад, по-моему, с семьей. В Абхазии много проездили. Брали машину, катались по всей республике. Очень красиво. Прям пейзажи, природа и гостеприимство, конечно, как без этого. Везде встречают, везде с уважением относятся. И кухня. Все свежие продукты, все вот только что приготовлено. Подобные фестивали вызывают у многих ностальгию по былым временам, когда не было национальных расприй, и люди обменивались между собой культурами. У меня такое впечатление, как будто я попала в Советский Союз, когда все народы были равны. И мы прямо обожали друг друга. Особенно мне очень нравится кавказская культура, абхазская культура. Все кавказцы такие красивые, выразительные, интересные, умные, остроумные. Я просто в восторге от них. И с какой экспрессией они танцуют. Среди гостей были не только москвичи, но и жители других городов России, по счастливой случайности оказавшиеся в этот день в столице. Мы очень довольны, что попали на этот праздник, потому что влюблены в вашу страну. Очень несколько лет ездили отдыхать, к сожалению, несколько лет у нас не получалось, лет 5. И мы просто здесь побыли, как у себя дома. И очень хотим в октябре съездить к вам в гости. Праздник просто замечательный, нам очень нравится все. Завершающим аккордом официальной части программы стала абхазская свадьба. Затем состоялся концерт, на котором выступили известные абхазские музыканты. Украсил фестиваль своими зажигательными танцами московский детский ансамбль «Амцепс». А символ фестиваля, мифический конь Аращ, расправил крылья и улетел в родные края, чтобы через год опять вернуться к нам на праздник. Нона Кукускира для абхазского телевидения из Москвы. И в завершении выпуска о погоде. По сообщению гидрометцентра, в среду, 27 сентября, на территории Абхазии ожидается переменная облачность без осадков. Температура воздуха ночью 15-20, днем 22-27 градусов. Температура морской воды 25 градусов. На этом наш выпуск завершен. До скорых встреч в эфире.